Привет, мои хорошие! Меня зовут Ольга Бойко, добро пожаловать на мой канал. Я надеюсь, вы уже сделали голову оленя, потому что сегодня мы будем уже делать следующую очень классную и красивую вещь. Это будет камин. Камин – это вообще такая вещь, которая в интерьере задает особое настроение и добавляет уюта. Камин можно украсить к Новому году, а можно просто поставить, чтобы он украшал комнату. И наш камин будет очень бюджетный, в пределах 500 рублей максимум вам он выйдет, но потребует много времени, где-то 1 день, а может быть и 2. Поэтому приступим. Нам сегодня понадобится, собственно говоря, клей, нужен резак, маленькие маникюрные ножнички, причем обязательно, я потом покажу для чего. Большие ножницы, линейка с ручкой или карандашом, чтобы делать там заметочки. Вам надо будет распечатать файл, который вы найдете в моем блоге, есть ссылка в описании. В файле будет достаточно много листочков. Я не считала, но я думаю, штук 50 точно здесь есть. Эти листочки мы будем клеить на картон, увидите. Нам понадобится жертвенная доска, на которой мы будем все вырезать, которую не жалко порезать. Еще нам понадобится гофрокартон. Вы, конечно, можете найти какие-то ненужные коробки склеить, но это, честно говоря, будет сложновато. Попробуйте прозвонить в своем городе и найти фирмы, которые продают гофрокартон листами. Листы берите где-то 1 на 2 метра, 1,5 на 2. Они стоят недорого, от 50 до 70 рублей один лист. Я точно не знаю, сколько нам сегодня понадобится. Думаю, 2 листа хватит. Но я купила с запасом. В конце видео скажу, сколько у меня ушло. Я очень люблю классические стили, адаптированные под современный интерьер. И поэтому, естественно, мне нравятся камины со всякими резными штучками. Но где их взять? Как где? В магазине, конечно, но стоят они очень недешево. А нам нужен бюджетный камин. Поэтому я решила использовать такую интересную технику. Она называется гризаль. Это техника в живописи, когда плоскую поверхность разрисовывают так, как будто бы она объемная. Но, конечно же, мы не все умеем так красиво рисовать, чтобы расписать наш камин идеально ровным. Поэтому специально для вас, и для себя, я около недели делала заготовку, отрисовывала, чтобы мы все могли распечатать, и у всех получился красивый камин в классическом стиле. Изображение на распечатках специально сделано таким образом, чтобы при отрезании белой полоски его можно было состыковать, и оно смотрелось единым. Это позволит нам сделать большой камин. Моя задача отрезать все белые линии. Но сделать это очень важно ровненько-ровненько, потому что у нас потом это все будет стыковаться. Нам нужно получить ровные стыки. Для этого все листы, которые у меня есть, сейчас по вот этим линиям я буду обрезать. Я вырезала лицевую часть и сейчас буду все расклеивать. Сначала примерно разложу, чтобы посмотреть, как расположить. Так, вот наш промежуточный результат, уже примерно начал вырисовываться камин. И теперь я хочу вам рассказать, что есть 2 варианта сборки, скажем так, light и hard. Light – это сделать, допустим, такой плоский торец, то есть когда у нас он загнется, да, сейчас подопру, получается, что ножка будет плоская, но при этом тоже достаточно сносный вариант.
И хард вариант я уже сделала. Сейчас я покажу. И хард вариант я уже сделала. Пример ножки. Это ножка объемная. Ее делать сложно. Она состоит из составных элементов. Это две боковинки и лицевая часть, которую нужно делать из гнутых элементов. И она уже будет крепиться вот так. И будет смотреться вот так. Сейчас я буду делать вот такую ножку и все вам подробно расскажу. А здесь, если будете такой вариант делать, то просто наклейте. Кстати, в описании, когда будете скачивать файл, будет два файла, как раз вот с такой ножкой для распечатки и с вот такой. Выберите себе легкий или сложный вариант. Я наклеила ножки на картон, и сейчас будет очень сложно их вырезать. В принципе, так же сложно, как и здесь. Для этого я и говорила, нам понадобятся маникюрные ножнички, потому что вот какие-то мелкие уголки нужно будет именно маникюрными ножничками подработать. Если вы вдруг отрежете немножко лишнего, возьмите просто черный фломастер и подрисуйте. Я вот здесь вот, где у меня немножечко было неровно, подрисовала черным фломастером и смотрится хорошо. Начинаем вырезать. Я вырезала две боковинки и нарезала вот таких вот палочек, которые должны быть в высоту 89 миллиметров. И теперь мне нужно их приклеить так, чтобы они создавали каркас. В хаотичном, конечно, порядке, но более-менее по краю наклеила такие вот палочки. И сейчас я их все верхушки намажу клеем и буду прикладывать верхнюю часть. Вот у меня получилась такая конструкция с каркасом, с несущими балками. Вот. И теперь моя задача заполнить вот этот торец. И для этого у меня специально здесь распечатки, которые я буду наклеивать. Здесь у меня будет два варианта, и сейчас покажу, как можно сделать. Первый, это как в этой ножке, можно проклеить картон, надрезав его и согнув вот так вот в торец, а потом уже наклеить обычную бумагу, как во всем камине. И второй вариант, у меня остался от оленя картон. И картон за счет своей плотности наклеится, и не нужно будет под него подложку из обычного картона, гофрокартона делать. Поэтому я сейчас покажу вам два варианта. Если у вас будет возможность, распечатайте на картоне, если нет, то делайте с помощью гофрокартона. Первый способ – это если мы приклеиваем картонку и потом уже сверху листик. Так как у нас на ножке здесь изгиб, и картон будет не так-то просто согнуть, мне нужно сделать небольшие надрезы, по которым я буду сгибать. Так как изгиб такой маленький, надрезиков сделаю достаточно много. Примерно с шагом 2 мм. Прорезать я должна верхний слой гофрокартона и оставить нижний. Для того, чтобы получилась у нас такая гармошечка, которая легко сгибается. Я ее промазываю клеем и вклеиваю. Так, теперь моя задача ровненько приклеить. Так, и держим. Когда у меня вот эта вся конструкция высохла, я приклеиваю бумажку. Второй вариант – это когда мы уже распечатанные на картоне листики клеим сразу на нашу заготовочку. Тут есть момент, что нужно аккуратненько края поджимать, чтобы стык был более-менее ровный. Ножка готова, теперь моя задача ее приклеить к основанию.
что, подходит к концу второй день уже работы, я устала и близится уже к завершению камин. Это его изнаночная часть. Я очень устала, поэтому тут не наводила сильной красоты, но здесь нужно было сделать каркас жесткости. И та-дам! А с другой стороны он у меня вот такой. Сейчас я его подвину. Сама еще не видела. Так, ну пока так поставлю. Что еще я уже сделала? Внутри у меня будет каминная печь. Это тоже гофрокартон крашеный. И перед ним будет вот такая штучка стоять. Все будет в чертежах, можете распечатать. Так, сейчас я его, наверное, сразу туда поставлю. Оп. И еще я сделала крышку для камина. Ну, камин я еще притяну к стенке, и он не будет так болтаться. Еще сделала две вот таких детальки. Там тоже будет в чертежах. Их я одену потом вот сюда. Осталось финально дособрать его, прикрепить к стене и украсить для Нового года. Я собрала камин, он получился просто огромным, красивым, классным, объемным. И я прям в восторге. Сейчас я буду его украшать под Новый год. И он реально будет центром внимания. И вот. Такой красивый новогодний классический камин у меня получился. Посмотрите, как хорошо смотрится гирлянда, обмотанная вокруг дров. Я очень рада, что на моем канале прибавилось подписчиков. Спасибо, что комментируете, ставите лайки. Для меня это очень важно, меня это вдохновляет на новые видео. Обязательно ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь. В этом году еще выйдет несколько видео. И украшайте свой дом, готовьте к празднику. И всем пока-пока!